Нет, что? А он водный тоже перепрыгнул? Вообще-то седьмого прыгать. Сейчас там секунду. Да, давай, ты первый. Срочно так домой пойдем. Я не хочу повторяться. Я посмотрел. Мне просто надо заходить. Вы можете постоять. Не знаю, я не услышал. Ребят, место действия никуда не переносится. Мы все еще находимся на здесь поляне. Меч Перуна посвящен Перуну. Он загорится, он будет гореть.